Привет всем! Получил я долгожданный вентилятор наддува теплицы. Не мог его забрать, у нас тут снежный апокалипсис. 5 дней не расстаюсь с лопатой. Должны были начать сажать вчера, но, наверное, начнем с воскресенья. Так, ладно, вернемся к вентиляторам. Получил я вот этот вентилятор, заказывал я его на ВБ. Ну, в принципе, можно и в других местах найти, но просто на ВБ гораздо проще. Уже вбит адрес доставки, в корзину кинул, он к тебе пришел. Цена у него 5700. Вот. Это вот от Хозагро. Проработал у меня всего лишь один сезон. В прошлом году я его включал всего лишь, когда на улице было минус 15, ну и ниже. Он работал, гремел, шумел, ну просто дико. Вот, думал, блин, что соседи будут жаловаться, просто слишком громко. Что с ним случилось, блин? У него два подшипника. Верхний подшипник вот здесь вот. Посадочное место, штука, куда он садится, разбилась. Там сырой металл получается. Я не знаю, будет видно, не будет видно. Его этот шток просто тупо отрезали, скорее всего, болгаркой, либо монтажной пилой. Один край у него даже сизый перегрет. Миллиметра просто обломили под конец, и все. Даже не до конца не допилили, обломили. Вот. Что-то колхозить с ним делать смысла нет. На Хозагро он же стоит сейчас в районе 9,5, что ли, тысяч. Я заходил, смотрел. Просто тупо жаба душит такие деньги давать. Стоило бы в районе 5-6 тысяч. Купил бы и голову себе не забивал. Подбирал я вот по этим же параметрам, которые здесь. И этот Турция, и этот Турция. Не стал я брать польские для котлов. Вот, они, наверное, получше были бы, потому что сделан что тот, что этот как-то, ну, блин, не тянут они на 6000 рублей. Пришел, вот, загнут. Этот вообще стрёмно, блин, точечной сваркой сделан, блин. Вот это вот фигня, блок. Конденсатор там стоит, наверное, болтается. Здесь хоть поинтересней. Распаечную коробку сюда поставили. Вот. Не знаю, как этот проработает. Ну, проработает сезон. Ну и ха на него. Ну, здесь на штоке заподлицо даже фаска снята. Этот куда-то утоплен здесь. Шток, на который садится подшипник, запрессовывается. Но он просто на нем болтается. Я снял легко. Там выработка где-то в районе миллиметра. Вот. И сам он ходит. Вот это вот ротор ходит. У него свободный ход такой приличный. Так что вот так вот. А так к Хозагро у меня никаких претензий нет. Я у них брал пленку для теплицы. Брал у них клипсы для пленки, зажимы. В принципе, они мне даже пленку в размер теплицы порезали. Я брал политив, у них 33,50 метров в длину, еще там, по-моему, 100 метров. Вот. У них были большие намотки. Они меня спросили вообще, какая мне длина нужна была. Я говорю, 40 метров. Они мне 2 рулона по 40 метров нарезали. В принципе, супер. Так что вот так вот. Сейчас шумно у меня в теплице. Проверяю пушку дизельную. Если послезавтра начнем сажать, здесь с утра будет холодно. Люди приедут, хоть быстренько нагреть. Она, в принципе, очень быстро нагревает. Она у меня 30-киловаттник. Полушечка. В прошлом году она меня, ой, как выручила. Когда разморозились вулканчики мои.
Я с вулканов после выгонки 2 года назад слил воду, патрубки открутил, а там немного воды осталось. В прошлом году люди приезжают, я их загрузил работой, начинаю ставить, тепловентиляторы поставил, ну как поставил, они стояли, патрубки накинул, начинаю заполнять систему, слышу, вода зашумела и давление не поднимается, подхожу, смотрю, думал, гайку сначала не закрутил, нет, оно из корпуса, так что разморозил, и вот 3 суток у меня вот эта вот балушка работала, и морозы были в принципе где-то минус 15-18. Пятачок делалась и ладненько. Ну, правда, жрет она до хрена. По-моему, 60 литров за сутки она хавала. Накладно, но зато при форс-мажорах помогает. Так что вот так вот. Сейчас покажу, что там у нас на улице. Не знаю, будет видно, не будет. В общем, теплица вот 1,5 метра это минимум, а так он 2-2,5. Вчера он откапывал, пришел тут вообще. Хотел всю эту неделю убирать в теплицу, лотки гидропонные заносить в теплицу. Какой тут? Тут с лопатой не расстаемся. Так что вот так вот. Ладно, в воскресенье начнем сажать. Подготовил уже столы, свет. Человек, по-моему, в 8 будет работать. Надеюсь, дня за 4 сделаем. Ну, процесс посадки, наколки. Тогда засниму быстренько. Может, супругу заснимет. Мне по ходу дела будет некогда. Завтра вот вентилятор надо поставить. И им уже сюда работой нагрузить их, лотки принести. Так, ладно, все, пока.